Артюр Рембо. Стихотворение 1869-1871 годов в переводах Олега Кустова. Новогодние подарки сирот. Каморка вся в тенях, печальны и нежны, шушуканье детей двоих едва слышны. Лбы долу склонены, сон непрошедший долог трепещет и сквозит над ними белый полог. Снаружи хлад пробрал печужек до кости, под серым небом им крыла не донести, и Новый год в просвет туманного ненастья, влекущего во след снега в оборках платья, с улыбкой слезы льет, и с песней мерзнет сиз. Вот детки малые под полог забрались, так тихо говорят, как будто ночь однажды вернется темная за отголоском каждым. Дрожь пробивает их под колокольный звон, чей голос золотой с утра со всех сторон в стеклянном глобусе заходится рефреном. И леденеет дом в его убранстве бренном, в одежды траур вдел печальный свой стежок. А ветер северный, стучащий о порог, дыша из всех щелей, несет с собой морозы. И, судя по всему, нередки в доме слезы. Но разве мамы нету маленьких ребят, чтоб улыбнуться им и бросить бодрый взгляд? Что если с вечера та не своя грустила, залу не убрала, очаг не растопила, оставила малых без теплых одеял? Ей плача все простят, хоть каждый осерчал. Да разве знать могла она, что лютый ветер возьмет и выстудит жилище на рассвете? Ее мечта — ковер, хлопчатое гнездо, где птицы по ветвям расселись от и до. К нему бы, затаясь, прижались ребятишки и видели бы сны из белой-белой книжки. Но вот оно, гнездо, холодный стылый прах, где мерзнут малыши без сна и мучит страх, гнездо, в которое вселился горький ветер. Понятно сердцу, что осиротели дети, одни, без матери, отец же далеко, служанке старенькой справляться нелегко, в каморке вымершей в оледенелом доме четырехлетние что вспомянут в истоме? Как будто бусины на четках перебрав, каких им только не припомнится забав. Ах, славный Новый год в блистании прекрасном! С утра подарки, смех, мечты о счастье разном, в каком-то странном сне, где россыпи конфет в обертках золотых, игрушки, всюду свет, кружатся малыши, искрится радость глянцем. Потом под полок марш и вновь бегом на танцы. Проснулись ранню-рань, и даже не присев, вскочили радостно, чуть глазки протерев, сопят взъерошены, идут, лучатся лики, как будто занялся день праздничный великий, босыми ножками спешат обить порог, у двери топчутся в родительский чертог и входят веселы. Числа нет целованием и поздравлением, и добрым пожеланием. Ах, сколько сказано волшебных было слов, как одряхлел с тех пор надежный прежде кров, потрескивал огонь в камине распаленном, и каждый закуток был ярко озаренным. И золотом огня в извивах верениц на лаке мебельном бралась игра зорниц. Был запертым буфет, и был он великаном, и отливала дверь то смолью, то каштаном. Шкаф без ключей, закрыт, наверное, секрет за створками его таится много лет, и слышно в глубине за скважиной замочной неясный дальний шум, порой глухой полночной. Сегодня комната родителей
пуста, погасли отблески былые неспроста, огонь давно иссяк, не стало поцелуев, подарков больше нет, малышек не балуют. О, сколь печален день грядущий настает, от горечи уже глаза большие жжет, и слезы капают задумчиво, упрямо, они бубнят одно: когда вернется мама? Теперь застигла грусть малюток в мире грез. Припухли веки их, видать, от горьких слез, дыхание тяжело и сны невыносимы, сердца у малышей взаправду столь ранимы. Но ангел снизошел и глазки осушил. Тяжелый страшный сон мечтой преобразил, такой веселый, что улыбкою увиты шептанье на губах волнений приоткрытых. Им чудится, они, как пробужденье жест, из-под ручоночек бросают взгляд окрест и поднимают лбы нежны и нарочиты, как будто в розовом раю, ища защиты. Поет свое очаг, искрясь из озорства, за окнами вовсю сияет синева, пьянят, разнясь лучи, разбужена природа под поцелуями хмельными небосвода, счастливая дрожит от радости земля, теплеет старый дом, уют былой суля, нет больше на земле одежды их убогой, и ветер северный умолкнул у порога. Скажите, фея так склонилась к их мечтам? Ликуют малыши и гомонят, а там, где мамина постель, лучом задев высоты, там над большим ковром сверкает ярко что-то, то медальоны так из серебра блестят, и бел их перламутр, и черен их гагат, венки стеклянны их, и черным взяты рамы, три слова в золоте на них для нашей мамы. Ощущение. Летним вечером под голубой полосой, пролагая пути вдоль по травке зеленой, я омою свои стопы свежей росой и ветра буду пить с головы обнаженной. Ничего не скажу, фантазер дальних стран, но любовь для души будет лучшей угодой, и уйду далеко, как заправский цыган, словно женщиною осчастливлен природой. Март 1870. Солнце и плоть. Солнце, самый очаг всякой жизни и неги, льет на землю любовь, пробуждая побеги. И когда вдол сойдет, ничего не суля, возмужает полна щедрой крови земля. Грудь ее над душой поднялась, преуспела, где от Бога любовь, а от женщины тело. Под потоком лучей бродит зрелый заряд, а внутри взаперти эмбрионы кишат. Все растет, рвется вверх. О, богиня Венера, как мне жаль, что прошла древней младости эра! Фавнов в диких страстях, и сатиров в жару, и богов, что от чувств клык вонзали в кору, нимфу облобызав меж кувшинок в осоке. Как мне жаль времена, где бурливые соки, воды розовые, кровь зеленых лощин, ведных пана сошлись в круг вселенной один, где дрожала земля под копытом козлища, где целованная им, когда в поле рыщет, воздавала любви гимн великий свирель, где он слышал ответ от окрестных земель на любовный призыв, обращенный к природе, где в деревьях немых песня в птичьем народе, на земле род людской и кругом океан, твари любящие, все из божьих семян. Как мне жаль времена исполинской Цибеллы, кто в повозке свои объезжала пределы в медном блеске бортов под сиянием красот,
лили груди ее от несметных щедрот бесконечную жизнь самым чистым потоком. Человек же влеком счастлив был этим соком, как малыш у нее на коленях шалил, был силен, отчего целомудрен и мил. О несчастье! Теперь, зная разные вещи, и ступая слепым и глухим, он трепещет. Что ему до богов? Он и кесарь, и бог. Но любовь — это веры исток. Мать богов и людей, если б только хватило у грудей бы твоих, человек занял силу. Он оставить не смел бы Астарту одну, кто в бессмертии своем, в плотном синем плену, волн цветком плоти, чей долог запах летучий, показала пупок с пеной снежной кипучей, и от взгляда ее возлюбили сердца, и в лесу соловей превратился в певца. О, я верю в тебя, ты само превосходство, Афродита морей! Горек путь благородства, коль к кресту своему Бог ведет нас другой, мрамор, плоть и цветок, верю я в жребий твой. Да, уныл человек, видит небо и здешен. Он одеждой прикрыт, раз уже не безгрешен, раз уже заморал гордый торс, постарел и согбенный усох, будто идол в костре, в услужение сдав олимпийское тело. Но по смерти своей в костяке пожелтелом хочет жить на позор красоты, что предал. С этим идолом, с кем век невинности пал, о, жена, ты могла обожать нашу глину, чтоб в душе человек просветил мешанину и неспешно взошел в необъятной любви из темницы земной в небо райский извив. Так тебе ли не знать, как не быть куртизанкой? Как хорош этот фарс! И весь люд с перебранкой зубоскалит едва, а Венере взгрустнут. Пусть же те времена, что ушли, вновь придут, ведь иссяк человек, все отыграны роли. В свете дня, подустав от несчастной юдоли, он воскреснет, познав свет свободных небес, без богов, но не без раздобытых чудес. Идеал — это мысль, с нею все, что победно. Бог, который проник в плоть под глиною бедной, под лбом огнь зажжет и взойдет, и взойдет. И когда разглядишь, как бесстрашно свой лот, метя за горизонт, он бросает с устоя, ты найдешь для него искупленье святое. Ты возникнешь со всей пышной свитой морей, лучезарно струя по природе своей, бесконечность любви в бесконечной улыбке, лирой радостной мир завибрирует зыбкий, чтобы с дрожью один поцелуй твой испить. Мир пожаждал любви, ты придешь утолить. О, воспрял человек гордо, непокаянно, и внезапным лучом красоты первозданной Богу, что в алтаре плоти биться велит, настоящему рад, он страданье бежит, хочет все покорить, подобрав измеренье. Мысль, лошадка давно, так давно в задаченье, хочет знать почему, ей бы ринуться в бег, будет верою жив лишь тогда человек. Для чего тьма нема и пространства пустые, и кишат, как песок, звезды в них золотые? Что увидишь, взойдя с высочайшей горы? Разве будет вести пастырь скопом миры по пути, где их ждет древний ужас пространства? А миры эти все, суть эфира, убранства, не берут ли настрой от дрожанья смычка? Скажет, что человек, вера, знаю, крепка? Голос мысли всегда ли весомей мечтаний? Коль так рано рожден, век так краток исканий, он откуда такой? Не затонет ли он плод в утробе, росток на камнях? Эмбрион из морской глубины, из горнильного гула. Взять откуда его мать природа рискнула, чтоб любил в кущах рос, чтобы рос на хлебах? Мы не можем сказать, мы зачахли в клубах, где неведенья дым и туманы химеры, обезьяний мирок, что покинул вольеры, бледный разум наш хил, бесконечности свод мы хотим разглядеть, но сомненье берет, нас крылом обдает птица мрака сомненье, и бежит горизонт в бесконечном движенье.
Небо отворено, тайн кончается век. Крепко руки скрестив, так стоит человек в блеске ясного дня изобильной природы. Он поет, лес поет и напутствует воды, полный счастья напев, возглашающий вновь искупление всем и любовь, и любовь. О прекрасная плоть, о чертог идеальный, о весна и любовь, свет зари триумфальный, Вескалипигою белой, Эрос, малыш, будь хоть бог, хоть герой, к их ногам никнут лишь. Дарят сами в снегу лепестков светлых розы, женщинам и цветам утро свежие росы. О, рыдай, не рыдай, Ариадна, ладьи, поскорей паруса развернули свои, и под солнцем белы вдаль уносят Тесея. О, дитя, с чем ушла от тебя ночь бледнее, промолчи, у реки в виноградных стеблях колесницы золотой, на фригийских полях в свете рыжих пантер, рык бросающих тиграм, меж краснеющих мхов Дионис предан играм. Мчит Европу к себе по волнам бык Зевес, та ногая держась чует в дрожи телес под рукою своей бога мощную выю. Он глядит на нее, укрощая стихию, и она клонится на его лоб щекой, чтобы только вкусить поцелуй колдовской, закрывает глаза и струится мгновенно по ее волосам золотистая пена между лотосом и олеандром скользит лебедь статный грызер, пылкой страстью повит, белизною крыла обнимающий леду, и Киприда, снискав записную победу, чересл не прячет, когда устремляется в путь, золотится ее обнаженная грудь, белоснежный живот вышит гладью курчавой. Укротитель Геракл, кто велик доброй славой, шкурой страшного льва припоясан, силен, нежный и волевой, сходит на небосклон. Смутно освещена в бледном лунном сиянье, встав, дриада нога замирает в мечтанье, длинных синих волос тяжелеет поток, смотрит в небо она, там все те же печали, на прогалинах мох в темень звездами лег, там Селена рабка позволяет вуали пасть к ногам молодца, чей глубок долгий сон в поцелуи луча светил Эндимион. Бьет родник далеко, плача в долгом экстазе, нимфа, чуть прислонясь локтем к каменной вазе, грезит об удальце, взятом бурной волной. Овевает, кружась, бриз любовный, ночной, и в священных лесах, в чащах веток воздетых, величаво встают, в темный мрамор одеты, боги им на челе снегири гнезда вьют. Боги слушают мир. Боги слушают лют. 29 апреля 1870. Офелия. На волнах, где в тиши звезды сон коротали, там Офелия вся, как лилейный цветок, проплывает бела, лежа в длинной вуали, крикоту далеко оглашает лесок. Больше тысячи лет все плывет, воспевая белым призраком рек в черноту и тоску. Больше тысячи лет все грустит, напевая вечерком шепотком свой романс ветерку. Тот целует ей грудь, и по краю вуали набегает с воды чуть заметный озноб, за плечами ее ивы с трепетом стали, и склонился тростник на мечтательный лоб. Из кувшинок едва стоит вырваться вздоху, удается и ей отойти ото сна. На ольхе бьют в гнезде крылья с переполоху. Песнь таинственная с золотых звезд
слышна. О, Офелия, ты, красоты снежной бледность, ты погибла, дитя, на стремнине речной, это ветры суля, гор норвежских победность, рассказали тебе о свободе хмельной. Это с духом твоим, дуновеньем обвитым, волос кручен тугой и тревожен распев, это с сердцем твоим, для природы открыты песня вздохов ночных и стенанье дерев. Это голос морей, сумасшедших, хрипящих, проломил грудь дитя, слишком нежный предел, и в апрельскую рань в сонме всадников пящих это бедный немой у коленей присел. О, бедняжка, в мечтах небо, воля, влюбленность, ты растаяла в них, снег, где пламя искрит, речь твою удушив, пресекла отстраненность, и кошмаром в глазах бесконечность сквозит. А поэт говорит, что в лучах звездной дали ты приходишь собрать к лепестку лепесток, что Офелия там, лежа в длинной вуали, проплывает бела, как лилейный цветок. 15 мая 1870 года. Бал висельников. Виснут, виснут на петлях мощи, встанет в танцы в круг паладин, в черта в круг паладинов тощих, где скелетом сам Саладин. Господин Вельзевул тянет цепко за галстук, крошит кукол своих ради мрачных гримас, и бьет по лбу кривляк башмаком, чтоб пугал звук, чтобы на Рождество старый радовал пляс. Куклы руки сплетя норовят оскорбиться, будто черный орган груди их на просвет. Те из них, кто всю жизнь промотали в девицах, нынче в гнусной любви ищут новых побед. Ура! Без живота веселятся танцоры, можно прыгать вовсю, хоть назад, хоть вперед. Оп! С разгона и в бой. Это танец который враж, войдя Вельзевул, струны скрипок дерет. Без износа каблук, на сандалии пяток, с кожу скинула всю, как рубашку толпа. Кое-кто чуть стыдлив, нарушает порядок, белый снег водрузил шляпы на черепа. Ворон лепит башкам сумасбродным плюмажи, плоть обрывком дрожит с каждой тощей скулы. Храбрецы в темноте бьются в ажиотаже, и тугие звенят под картонкой маслы. Поцелуи свистят на балу у скелетов, как железный орган виселица ревет. Волки воют в лесу, лес в потьмах фиолетов, рдеет весь горизонт, небо адский исход. Эй, оставьте меня, окаянные твари, чьи разбитые вдрызг пальцы треплют концы вервицы позвонков, бледных в страстном угаре. Здесь вам не монастырь, без могил мертвецы. Самый главный скелет, он и самый шкодливый, в пляске смерти глядит, как на небо попасть, будто встал на дыбы конь, ведомый порывом, и на шее с петлей скачет ввысь щеря пасть, сжав костяшки кистей на растреснутых бедрах, зубоскалит, как шут, сам себе во хвалу, и отскакивает в балаган так же бодро, под голосьем костей дребезжа на балу. Виснут, виснут на петлях мощи, встанет в танцы в круг паладин, в черта в круг паладинов в тощих, где скелетом сам Саладин. Наказание Тартюфа. Диссонанс,
диссонанс страстей сердечных пот, сутаной смоляной и рученькой в перчатке, когда он уходил, счастливый, без забот, беззубый рот в слюне, весь жжет, ужасно сладкий, когда он уходил, молитву сотворя, какой-то негодяй схватил его за ухо, да грубо обругав дитя монастыря, сутану разодрал от рукава до брюха. Наказанье. Лоскут одежонки обвис, и прощенных грехов четки высыпались прямо в сердце его. Но Тартюф не смутился, исповедовался и, хрипя, помолился. А паршивец был рад прикарманить наряд. Оп! Тартюф оголен с головы и до пят. Кузнец. Дворец Тюильри, 10 августа 1792 года. С молотом под рукой, под боченец буян, лбом широк, сам велик, устрашающий пьян, смех, что медный рожок, искривляются губы, и со всем этим взор беспощадный и грубый. В день, когда у Луи взял народ свой должок и по золоту грязь в сальных куртках волок, сей кузнец говорил, а 16-й отпрыск, вот он, добрый король, то бледнел, то живот вдрызг, бледный, будто готов, чтоб болтаться в петле, и покорный, как пес, что прижал хвост к земле, ибо этот шельмец с развитыми плечами рассыпался, смеясь столь дурными речами, что как по лбу хватил своего короля. «Все ты знаешь, мсье, пели мы траля-ля и клонили валов на чужих хлебных нивах. Нам каноник сучил, отче наш, в разных чтивах, а на четках золотым каждый был узелок. Горцевал господин и трубил звонкий рог, и с веревкой один, а другой с кнутовищем мы пахали. Глупы, как коровьи глазища, мы не ведали слез, и все шли, только шли, и когда в бороздах этих черных легли, в землю плотью легли родовой деревенькой, посмотрели итог, а там чуть да маленько, вот тогда подожгли мы лачуги в ночи, ну а дети спеклись пирогами в печи. Ох, не жалуюсь, я был такой бестолковый, все между нами, сказать супротив можешь слово, только в радость, не так ли, июньским деньком видеть сеном возы по дороге гуськом на гумно, ощущать запах листьев сходящих, красных трав и садов, и дождей моросящих, видеть нивы кругом и колосья с зерном, знать, что с хлебом таким был бы сытым весь дом. О, тогда бы к печи с новой силой мы встали, с песней молотом бы наковальню долбали, если б только и нам доставалось чуток. Ведь мы люди, пойми, из того, что дал Бог. Но стара и все та же история наша. Так я знаю теперь, веры выпита чаша, у меня две руки, молот и голова, но приходят ко мне и бросают слова, пряча нож под плащом. Парень, землю засей нам! Если будет война в их владении семейном, то за сыном моим налетят враньем. Будь земля у меня, ну а ты королем скажешь мне, я хочу. Слышишь, как это глупо? Ты, наверное, решил, что мне нравится тупо созерцать, как в строю из дурацких причуд офицеры твои, что павлины блеснут. Наших дочек они тащат на ночь в невесты, подобрав до того нам в Бастилии место. И мы скажем, ну что ж, на коленях, бедняк, мы украсим твой Лувр, да в последний пятак. Будешь пьян ты и сыт, все удастся на славу.
и на плечи мусье сядут нам для забавы. Ну уж нет, не сойдет за подстилку народ. Мы очистились в три шага от нечистот, и Бастилию в пыль растолкли, не потеря. Каждый камень в крови с потом этого зверя, та еще тошнота. Возвышалась она прокаженным пупом, издалече видна, и под тенью такой мы несли наше бремя. Гражданин, гражданин, это темное время повалилось, хрипя, вместе с башней за раз, и в сердцах, как любовь, что-то вспыхнуло в нас. Мы обнялись, дружны, с нашими сыновьями, и, как лошади, мощь забирая ноздрями, мы пошли и горды, и сильны на Париж. Шли под солнцем вот так, не смолчишь, не сбежишь, лоб высок, и пришли в грязных куртках и пыли, наконец, мы в себе человека открыли. Сир, мы были пьяны ожиданием тьмы, и когда подошли к черным башенкам, мы дули в горны листвой, шерудили дубовой, каждый с пикой в руке, бледный, но не суровый, нежность в дар мы несли, ну а сила была. И толпа с той поры разумом поплыла. Всей ватагой своей мы на улицы вышли, а число все растет, всякий ход предумышлен. Быстрой тенью скользим по дверям богачей, и я тоже спешу изводить стукачей. С молотом на плече, черный дикий, в Париже я иду, по углам насмехаются, вижу, я убил бы того, кто смеется в лицо. Тут ведь как? Подсчитав все расходы с ленцой, передашь подлецам, что для темных делишек, чтобы просьбы трудяк это кодло воришек завернуло назад, говоря: «Что за вздор, подменяй закон, нам подсунешь набор из декретов благих, где за податью подать, с дрянью розовою лезет нас проработать. И воротишь потом нос, когда мы придем. Наша милая власть нас выносит с трудом, и страшится всего лишь штыка байонета. В табакерках траву держит с чушью отпетой. С нас довольно уже этих плоских мозгов и пузанов башков, блюд с чужих очагов. Что ты нам подаешь, буржуа, коль взбунтуем, жезл и посох кладя на стену крепостную?» Он срывает с окна занавесок велюр и под руку ведет показать сверхотур, как снаружи кишат, будто штормом колышет толпы гневных людей. Пробираются выше, как собаки рыча и как море ворча, палкой крепкой стуча, пикой грозно суча, с барабанами и в красных шапках буянов. Темной грудой тряпья прут к нему из чуланов. Человек кажет все королю из окна. Бледный, потный, вкусив представление сполна, тот едва на ногах. Вот оно, наше пьянство, сир, карабкается, множится без жеманства. Раз им нечего есть, это, сир, нищета. Я кузнец, но жена... Вот сама простота, с ними там, в Тюильри отыскать хочет хлеба. Видно, в булочных хлеб не на нашу потребу. В доме трое ребят, я же рвань. Мне ль не знать, как старушки в чепцах будут горько рыдать, если отняли дочь или сына забрали, тоже рвань. Одному годы каторги дали, тот в Бастилию сел, хоть совсем без вины. На свободе они, как собаки, нужны в поругане свое. Значит, здесь этот кто-то, кто им зло причинил, это так, лишь всего-то, чтоб почувствовать боль, чтоб почувствовать гнев, и сейчас здесь они под собачий распев. Снова рвать. Там внизу есть дурные девчонки, потому что слабые не остались в сторонке и хотят, о, мои государи, всегда. Вы плевали на них, разве нет, господа?
Это рвань, и сейчас здесь красавицы ваши. О, несчастные, все, у кого солнца чаши выжжены на спине, кто идет, за работой своей знает, лоб разобьет. Шляпу сбрось, буржуа, это вышли мужчины, мы рабочие, сир, работяги, гнем спины для великих времен, что однажды придут, где кует человек день деньской, в радость труд, ловчий следствий больших, ловчий первопосылок, победит, вынув суть у вещей из-под жилок, будто всадник взойдет там, где звезды и мгла. О, роскошный огонь мастерских! Больше зла, больше, что не дано знать, возможно, ужасно, мы узнаем, в руках молот наш не напрасно ляжет на решето догмат, братья, вперед! Нас порою мечта голубая влечет, что живем, не бронясь, хоть и просто, но пылко, на работу смотря улыбается Милка, будто Август в своей благородной любви. И работали б так, 1000 лет хоть живи, внемля долгу, рожку с переливистым звоном, и за счастье почли бы свое, и никто нам, слышь, никто бы тогда гнуть свое не посмел, а на случай какой у ружья есть прицел. Да в воздухе вновь слышен запах баталий. Что тебе говорил? Я из рода каналей. Остается прижать стукачей барык. Мы свободный народ. Пусть террор многолик, мы громадой себя ощущаем. Что кроме? Говорили с тобой о покое, о доме. Глянь на небо. Для нас малым будет оно. На колени упасть. О, как раскалено. Глянь на небо. А я... возвращусь грязным толпам, к сволочам, кому дать можно было бы полбам, если пушки твои не свезли по камням. О, когда мы умрем, камни вымоем там. Но признайся, еще прежде ора и мести, лапы старых дворян из французских поместий потянули полки к нам сюда на парад. Разве это не так? Вот и весь пёсий зад. Он на плечи поднял верный молот. А рядом у его ног толпа пьяным корчилась гадом. И в покоях вверху, и внизу во дворе, где Париж и зашел воплем в самом нутре, вся несчетная чернь сотрясалась в ознобе. И ужасный кузнец в перемаранной робе, сбросив красный колпак, пот катился хособ, нахлобучил его толстопузу на лоб. В 92-м, кто погиб, или в 3-м, от свободы прияв поцелуй и покой, и душой, и умом довелось одолеть тем, иго рабства сломив всей породы людской. Были бледными вы, но великими в шторме, под отрепьем любовь билась в ваших сердцах. О, солдаты, чья смерть землю семенем кормит, чтобы всех возродить на полях в бороздах. Славу кровью омыв, вы пути пролагали, во Флерюсе, в Альми и в Италии пали. Миллионы Христов с темной нежностью глаз. Спите мирно себе с дремой республиканской, короли не щадят нас дубиной гигантской, а месье Кассаньяк нам толдычит о вас. Мазас, 3 сентября 1870-го. На музыке. Вокзальная площадь в Шарлевиле. Площадь поделена на квадраты-лужочки. Всю размерено здесь дерева и цветы, горожане с жары, изнывая толсты, здесь в четверг вечеру отдыхают в тенечке. В вальсе плейт весь оркестр в самом центре в саду, подаваясь вперед, киверами качает, ходят важно вокруг,
франты в первом ряду, на брелоке юрист вензеля нацепляет. Слышат ясно любой ляп с ларнетом рантье, к пухлякам из контор льнут дородные дамы, подвязаются к ним также листивые те, чьи валаны и есть самый воздух рекламы. На зеленых скамьях, трости сунув в песок, клуб торговцев в летах, отставных, застарелых, кто серьезностью всей исчисляет итог договоров, счетов и, опять же, за дело. Эпатирующий круглотой поясниц, в светлых пуговицах скрыт фламандец за брюхом, с трубки виснет табак, тот, что из-за границ контрабандой везли, как известно по слухам. Вдоль газонов грубы скалят зубы юнцы, и с наивом любви и тромбонных терзаний пехотинцы, курясь дымкой роз, молодцы, занимают детей, чтоб заняться их няней. Я небрежно, совсем как студенты, одет. Под каштанами смех и девчачье ехидство, все-то знают они. Смех дает рикошет, и заметно в глазах у девиц любопытство. Я молчу, я гляжу, как их шеи белы, плотью с локонами в завитках по старинке. Ниже знаю корсаж, и уборы малы под изгибом плечей на божественной спинке. Возгораюсь я в лихорадке огнем, представляя себе ножки их без сапожек. Что-то шепчут они и зовут шалуном, и летит поцелуй да к губам на порожек. Венера Анадиомена. Из купальни дряной, чья простыла утроба, напомаженная головенка торчит, как из банки стальной зеленючего гроба, вылезает мамзель и преглупо глядит. В складках шея ее вся лоснится, лопатки выпирают, спина коротка без лихвы, жир под кожей почти как ладошки листвы, но округлости чресл видно все же в порядке. Пусть хребет красноват и повсюду разит странной скверностью вкус. Чтобы весь этот вид как-то хоть разглядеть, в помощь будет и лупа. Клара Венус, гласит надпись прямо с крестца. И разверст, и простерт стан до пухлого крупа в язву ануса зев, гадко дивный рубца. Первый вечер. Она была почти раздета, а ветви прядали в окно, листвой не затеняя света, нескромно и вольно, вольно. Обнажена, глазами долу, сидела в кресле у меня и ножкой шаркала по полу совсем чуть-чуть, маня, маня. Была видна мне цвета воска, то над улыбкой мотыльком, то мушкой на груди полоска лучей над розовым кустом. Я лобызал ее лодыжку, и грубо, хоть не без утех, ссыпался трелями в припрыжку веселый и кристальный смех. Скрывались ножки под рубашкой. «Ты кончить хочешь?» — говоря. За смехом слышалась натяжка, и дерзость кралась втихаря. Губами век ее касаясь, я ощущал дрожанье глаз. Она откинулась, играясь, назад. «О, хорошо сейчас!» «Месье, должна сказать два слова!» Я поцелуй вонзил ей в грудь, ее на смех пробрала снова. «Смех добрый, для чего-нибудь!» Она была почти раздета, а ветви прядали в окно, листвой не затеняя света, нескромно и больно, больно. Возражение Нины. Он к твоей груди, моя мужская. Как, мы идем?
потоки воздуха вдыхая вслед за лучом, что утром голубым заводит дневной настой. Когда весь лес дрожа исходит в любви немой, на каждой ветке в каплях сока не обороть, в вещах, открытых тягой тока, тугую плоть. Ты погрузила бы в люцерну свой пеньюар, твой черный глаз смотрел бы верно на синий пар и розовеющую местность полей и вех, струи шампанского в отвесность твой едкий смех. Смех надо мной, кого взяла ты, запой жесток, вот так, косой замысловатой, чтоб выпить мог твой вкус малины и клубники, о, плоть цветка, смех над воришкой, ветром диким, чья страсть кратка, над раздражающей розой шиповника, смех безумная над позой любовника. 17 лет, какое счастье! В больших лугах большой любви гуляют страсти, быть в двух шагах. К твоей груди моя мужская и голоса, через овраги поспевая, уйдем в леса, потом, как мертвая, без жалоб, очаг погас, нести тебя ты, мне сказала, прикрывший глаз, дрожал бы нес. Сколь был бы в силе приспешники, анданты мне бы птицы вили в орешнике. Мои слова в твои бы губы прижал бы стан, как будто спит ребенок любый и кровью пьян. Под белой кожей в розах вены есинь, а то хочу, сказал бы откровенно, ты знаешь что. Леса наполнились бы соком, и золотые пески легли под солнцепёком большой мечты. А вечером не разминутся наши пути, гуляя так стада пасутся, не обойти. Садов с травою голубою, о, яблонь сад, за милю слышим мы с тобою их аромат. Почти в потемках помаленьку мы добредем, где воздух веет деревенькой и молоком, где постепенно остывая дымит назем, корова медленно ступая, горда во всем, повсюду будет делать меты. Отбелена еще в лугах каким-то светом ее спина. Очки в них бабушка сметлива, на длинный нос молитвенник, две пинты пива и с пломбой трос, и пиво пенится меж трупов, дымящих близ, отвислых нижних губ у группок курящих лиц. Те ветчину хватают вилкой, давай скорей, огонь, что освещает пылко запас ларей. Сияют ягодицы крошки, он жирный сам с колен мордашкой тычет в плошки для корма псам. Один ворчит, но без искуса, не зол ничуть, и лижет в личико бутуса, не продохнуть. Сидит старуха в кресле с краю, и нить сучит, пред нею угли догорают, ужасный вид. Что мы увидим, дорогая, в лачугах тех, где пламя ясно освещает печаль прорех? Темным-темно в кустах сирени, и чей-то смех, окна не видно из-за тени, пора утех. Идем, идем, тебя люблю я, лишь сделай шаг, идем сейчас же, не балуя. Она. За просто так? 15 августа 1870-го. Обвороженные. Черны в снегу и мгле туманной, припав к отдушине пространной, кружком зады, пять крошек смотрят на коленях, как булочник в своих владеньях вершит труды. И видят, вот рукою крепкой он помещает тесто в слепках в большой проем, и слышат, как пекутся булки, и пекаря с напевом гулким перед огнем. Не шевелятся, сбились в кучу, в отдушину теплом летучим несет с печи, когда в полуночном роденье готовы хлебцы к разговенью и куличи.
когда душисто пахнут корки, в дыму и бревна, и распорки поют сверчки, и жизнью дышит вся пекарня, и светятся все лучезарней одежд клочки, они живут совсем не хуже, Иисусы бедные на стуже, душой в тепле, мордашки розовые кротки, уткнулись в переплет решетки, зверьки во мгле, ворчат свое, мольбы слагая, и небо снова открывая в пыланье недр. Так просят, что трещат штанишки и курточки их, ребятишьи, срывает ветр. Роман. Не бывает всерьез все в 17-то лет. Вечер, пиво, глоток, за глотком лимонада, льется с пламени люстр, из кафе яркий свет. Между зелени лип, круг другой, променада. Воздух сладкий смежит веки веянием сна. И цветением лип наполняется вечер. Тут пивные пары, ароматы вина, и доносится шум, городок недалече. Вот лазурный лоскут высоко проступил, обрамленный одной веточкой мал-помалу, и дурнушкою из сонма белых светил заблистала звезда и в ознобе пропала. Ночь в июне, кутим, цвет 17 лет, как шампанское сок сходу в голову жарит, побродяжим, поймем, выживет или нет, поцелуй, что дрожит, как детеныш у твари. Робинзонят сердца, весь роман без ума. Вот под улочными бледными фонарями барышня заждалась, миловидна весьма, но под тенью отца есть ли шанс с дочерями? И поскольку она вас наивным сочла, то сапушки ее учащаются в шаге, обернулась мельком и скорее пошла. Мрут тогда на губах каватины бедняги. Вы уже влюблены и в аренду сданы, вы уже влюблены, ну, до августа точно. Вас забыли друзья, ей сонеты смешны. Вдруг приходит письмо от нее с многоточием. Этим вечером, там, где от люстр ярок свет, пиво вам принесут или же лимонада, нет серьезных таких, кто 17 лет между зелени лип не искал променада. 23 сентября 1870. Зло. Пока в красных плевках раскаленной картечи день насвистывает в голубой вышине, на земле королям нужен род человечий, чтобы насмерть дрались батальоны в огне. Пока мелкое безумство загоняют в траншеи, сотни тысяч в дыму устилают фронты, бедные мертвецы, сонным травам трофеи, о, природа! В святых превратила их ты. Только дремлет и Бог в небесах не иначе, и забавен ему золотой антураж алтарей в скатертях, благовоний и чаш. Он разбужен, когда в старых чепчиках, плача, просят матери внять безысходной тоске, и ему подают грош несчастный в платке. Ярость Цезарей. Бел как мел, он бредет вдоль цветочных лужочков, в
черном строго одет и в дыму от сигар, бел как мел, в мыслях он в Тюильри меж цветочков, а в глазах иногда полыхает пожар. 20 оргийных лет право были в угоду, разве что говорил, как свечу налегке, деликатно вполне я задую свободу. Но свобода жива, он застрял в тупике. Пойман, что за печаль на немых уголочках губ трепещет, зачем проступает желвак, неизвестно. В глазах императора мрак. Может сладиться, что снова с кумом в очочках, и следит огоньки у сигарных дымков, как под вечер в Сен-Клу синий свод облаков. Мечты о зиме. К ней. Зимой мы поедем, ничем не рискуя, в вагоне занятном, меж синих подушек, в гнезде поцелуев, нам будет приятно. На льду, чтоб не видеть вечерние тени, закроешь глаза ты, ни демонов черных у волчьих скоплений, ни монстров косматых. Потом ощутишь, как на щечке щекочет. Паук-поцелуйчик безумный соскочит на шею в остуду. И скажешь: «Ищите!» И склонишь головку, чтоб этого зверя проверить сноровку, кто странствует всюду. В вагоне 7 октября 1870-го. Спящий в ложбине. Под зеленым шатром у протоки певучей, ручейками скользя из серебряных роз, воды солнцем клубясь, как с горою летучей цвета, пенятся, дол весь до края зарос. Там лежит он, свежи, у висков засинели листья кресса, объят сном солдат, рот открыт, молодой он простерт на зеленой постели, бледен, с облака свет сходит, плачет навзрыд. Ноги в шпажной траве почивает с улыбкой, все равно, что дитя, приболев в дреме липкой, вей, природа, теплом! Холодно пареньку, аромат трав ему дрожью ноздри немает, он спокоен, рука у груди зажимает двух свещей огневых, брешь на правом боку. Октябрь 1870-го. В зеленом кафе. 5 часов пополудни. По дорогам, разбив об улыжник ботинки, я неделю бродил, вышел к Шарлеруа. Там, в зеленом кафе, заказал я тортинки с маслом и ветчину, что не взял буржуа. Под зеленым столом распрямились свободно ноги. Я созерцал принаивный сюжет на шпалерах пока, зато как превосходно хохотунья, резвясь, собирала обед. Не сконфузишь ее поцелуем умелым, не моргнув, подала розоватую с белым ветчину. Был поднос разрисован, густой аромат чеснока восходил постепенно, и тортинки мои, и наполнила с пеной кружку добрую, где луч играл золотой. Октябрь 1870-го.
шалунья. В небольшом кабачке, в зале цвета каштан, пахнет фруктами лак, организм растущий удостоился яств, чей бельгийский дурман взял и к стулу меня в пресыщенье приплющил. Ход настенных часов слушал я, счастлив всем. Дверь из кухни в момент распахнулась порывом, и служанка вошла, я не знаю зачем, под косынкой ее прядь велась прихотливо. И мизинцем едва по щеке поводя, бархат персиковый розовато щадя, детски губки свои распустила к упреку, но затем, подольстясь, прибрала со стола. «Не теряйся, целуй, вот какие дела!» — говорит мне. «Кажись, простудила я щеку». Шарлеруа, октябрь 1870-го. Славная победа под Саарбрюкеном, одержанная под крики «Да здравствует император!» Блистательно раскрашенная бельгийская гравюра продается в Шарлеруа за 35 сантимов. Император грядет, скорый, в апофеозе, желтом и голубом, на коньке мчась в наскок, очень счастлив, на все смотрит в розовой грезе, и как папочка добр, и как Зевс он жесток. Пехотинцы, вздремнув, поднимаются с места у лафетов вблизи барабанов золотых. Столько громких имен, что пропала сиеста. А Пету углядел шефа меж верховых. Справа воин молчит, но, держась за ружьишко, в шее дрожь, Дюмане повторяет с одышкой крик: «Да здравствует наш император!» Общо. Черным солнцем Шако прибывает, кургузый батион в голубом с красным, страж толстопузый обернулся назад, вопрошая: «Еще?» Октябрь 1870-го. Буфет. Это старый буфет. Шкаф из темного дуба, основательный шкаф, хоть и грубой резьбы. Он отверст и струит с тенью дверок сугубой, как потоки вина, ароматы волшбы. Полон кучи тряпья векового фасона, от запасов белья, что уже с желтизной, до поблекших платков с силуэтом грифона, тонких кружев витых, нужных на выходной. Здесь сухие цветы и волос белых прядей, медальоны лежат, и портреты в окладе, и повсюду разлит запах фруктов в цветах. О, старинный буфет, сколько знаешь всего ты, и поведать хотел бы о том, но в летах, отворяясь, скрипишь, да и то без охоты. Октябрь 1870. Моя богема, фантазия. Я ушел, кулаки пряча в драных карманах, и в таком же пальто, измочаленном в дым, брел, о муза, один, был вассалом твоим, о-ля-ля, весь в мечтах о любовных дурманах. На штанине дыра широченной была, мальчик с пальчик, крутя по пути рифмы обод, фантазер, собирал я со звезд нежный шепот, и медведица та, что большая, звала. И я слушал, присев у обочины влажной, этот добрый сентябрь, где росою бродяжной, будто вина со лба, пролились ручейки, где рифмуя среди фантастических теней, будто лиру держал у груди меж коленей
и со звоном тянул на ботинках шнурки. Вороны. Господь, когда мороз полгода, когда убитое село в молитвах тщетных изошло, на эту блеклую природу обрушь с небес своих раздрай любезных вороновых стай. Суровым криком на погостах вооружены, выдлите век вдоль пожелтелых русел рек холодный ветер в ваших гнездах. По рвам, по ямам, по крестам слетев, рассыпьтесь по местам. Оборотите зимний холод в остыщи на полях страны, где спят погибшие сыны. Пусть вдумается стар и молод, о, птица траурных вестей, о долге гаркой на людей. Лишь на дубу, о святый Боже, на мачте, вознесенной впредь, позвольте майским славкам петь для тех, кто скован и ничтожен в траве, откуда не сбежит, без будущего пав лежит. Восседающие. От наростов черны и рябые от оспин в струпьях пальцы впились бедра, зелень у глаз, и все темя в парше и проплешинах злости, как трухлявости стен под цветением проказ, к черным стульям своих эпилепсий любовных, костяками вонзясь, чудно под черенок привелись и сплелись в промежутках неровных рахитические перекладины ног. Если чувствуют, что припекает неслабо, или, глядя в окно, видят тающий снег, то к сиденьям своим с мерзким трепетом жабы прирастают они, и как будто навек. Им сиденья годны, чтоб углы и откосы чресл в штанах улеглись на соломенном дне, где душа старых солнц запеленута в косы для брожения зерна на щадящем огне. Зеленее сидят пианисты, страдальцы, сгиб колени поджав до зубов, дыры трут, барабанят свое под сиденьями пальцы, баркаролы в башках их, качаясь, плывут. С места стронутся им, что корабли крушенье, а всплывают ворча, как в неволе киты, и лопатки торчат, точно в остервененье, панталоны сожрав, раздались животы. И вы слышите бой головами о стены, то в потемках они шьют кривые шашки и вцепляются в вас в коридорах надменных с ряда пуговичек цветом рыжим зрачки. И потеете вы, взяты адской воронкой, так незримой рукой вас нелегкое бьет, источает их взгляд черный яд струйкой тонкой, будто битого пса, кто опять предает. В грязь манжет кулаки, распихав по середкам, вам припомнят, зачем оторвали их с мест. И с утра до зари по худым подбородкам гроздь миндалин с другой заскользит в перекрест. И когда терпкий сон бродит под козырьками, это видится все тот же самый мираж, будто стульчики к ним подались помочами из седалищ, дразня кабинетную блажь. На качелях цветов из чернил, в приседаниях чашек, полных пыльцой запятых, мир пропах гладиолусами в стрекозиных свиданиях. И соломинками снизу тычется в пах. Голова фавна. В листьях густых тайники зелены, в листьях свежайших, в ларце золоченом, в пышных цветах поцелуй видит сны, резвый и пылкий, в шитье утонченном, фавн смущенный, глаз скажет пятно. Красным сочатся в зубах белых травы,
губы, как выдержки крепкое вино, смехом взрываются смугло-кровавы. Белкой мчится, ему нипочем, смех разнесется по листьям дрожащим, и от испуга замрет снегирем все золотое лобзание чаще. Досмотрщики говорят, черт возьми, повторяют в натуре. Моряки, солдатня, весь имперский набор пред наемниками полный нуль, просто вздор. Лишь досмотрщик кладет под топор край лазури. Нож в руках, с трубкой рот, чтоб все было в ажуре. Тень слюнявит в лесах сморт коровьих узор. Доги на поводке, он уходит в дозор, упражняясь в ночной ужасающей дури. Свод законов не нов и усвоен по лицам. Фауст сразу изъят. И брат-дьявол негош. Не, такого нельзя. Сверки выложьте тоже. И когда подойдет эта светлость к девицам, то опустит на них всю свою пятерню. Ад преступницам, кто попадет в западню. Вечерняя речь. Ангелок под рукой у того, кто стрижет. Сиднем жизнь провожу с кружкой для возлияний, с трубкой фирмы Гамбье, шею выгнув, живот, словно парус надут ветром праздно шатаний. Будто с вышки ожжет голубиный помет. Тысячи дорогих есть со мною мечтаний, отчего лишь на миг сердце малость взгрустнет, словно за балани вытек сок прорастаний. И потом, воротясь на порог, осушив кружек 40 почти, и отнюдь не сиропа, направляюсь к кустам, где начнется отлив. Нежный, чем не Господь кедра в древе и сопа, я мочусь высоко, небеса окропив, при напутствованье важном гелиотропа. Песнь военных парижан. Зеленой собственности строй весна пришла. Какая кара узреть, как мчатся над землей красоты Тьера и Пикара, Медон, Банье, Севр и Аньер. Добро пожаловать в благие посевы веснах полусфер. О май, о задницы ногие! У них Шако, Палаш, там-там, лишь нет коробки со свечами, и ял не шлялся по морям, но по пруду шнырял ночами. Мы на заре закатим пир, когда припретесь к нам в берлогу, из желтых кабошонов тир с собой подтянете к порогу. Горит в садах гелиотроп, Тьер и Пикар, вот эра свящий, и маслом, что с картин коро, сгоняют тропов рой сидящий. Известен им великий трюк, и Фавр, упрятав в шпажник сердце, моргает слезно без потуг и фыркает от злого перца. Пусть заливает керосин на улицах булыжник жгучий, нам стоит из своих руин вас тряхануть рукой могучей. А сельские, кто чванится и приседает долго-долго, им хруст ветвей достанется и грани алые осколков. Мои любимые малышки. Я небо мою гидролатом и все верчу, чтоб по стволам слюной богатым нес каучук под лунный сок на белой пене в пиалы круг. Распяльте, милочки, колени в объятиях рук. Была любовь с тобою краткой, мой синий друг, хоть саламандру к яйцам смятку мы ели с рук. Кляла поэтом дуралея, мой русый друг, спустись сюда, тебя я взгрею, как солнце лук. Меня тошнит своей помады мой черный друг, лбом мандолину от досады разъяла вдруг. Заразу и твои затеи
мой рыжий друг, я теку слюной в траншеи двух круглых слуг. Мои любимые малышки, таких врагу приклею на соски дурнышки под тумаку. А вы топчите, бейте чаши моих искусств, опля, устройте танцы ваши в порыве чувств. Хромые чресла ваши стерты, мои башки, лопатки вывихнуты к черту звездой с башки. И все же ради этой стяжки я рифмовал, хотел бы разломать вам ляжки, взяв на повал. В каком-нибудь углу убогом, не зная где, вы околеете под богом звездой к звезде. Под лунный сок стремится в пени, в пиалы круг. Распяльте, милочки, колени в объятиях рук. Приседания. День поздний начался позывом тошноты. Брат Милотус, взглянув в окошко слуховое, откуда как с котла ярчайшей чистоты лучи несут мигрень и дразня третьевое, отводит к пузу глаз, чтоб не пришли кранты. Коленками в живот болтающийся тычет и ерзает, возясь, весь в сером, долгопол, встревожен, как старик, следящий за добычей. А нужно-то ему задрать скорей подол и удержать горшок, когда не до приличий. На корточки присел, вот зябкая видна дуга из пальцев ног, дрожит на солнце ярком, кладущем куличи в бумажный створ окна. И нос у простака, где лаком по огаркам скользят лучи, фырчит, как обитатель дна. Томится у огня простак и крючит руки, губою к животу и ляжками к огню. С погасшей трубкою и рыжий от докуки он чувствует, птенцы попали в западню и бьются в требухе и причиняют муки. Вокруг, как скот проста, под грязью сущий хлам, в подтеках нечистот спит мебель в беспорядке, как жабы чудные скамейки по углам чернеют, прикорнув, на сон буфеты падки, и страшный аппетит потворствует тылам. Удушливой жарой покоя обезвожен, простак упрятал мозг поглубже в лоскутки, он чует, волоски растут на влажной коже, и иногда берет икота под грудки с хромающей скамьей, с шутом во гневе схожи. И вечером, когда луна очертит зад у контура его в лучах под швами света, на фоне розовом снегов, сменив наряд, шток розы мажет тень деталями приседа, а своенравный нос к Венере приподнят. Семилетние поэты. Господину Полю Домини. И закрыв книгу книг, богомольная мать уходила горда, лишь бы не замечать под ребяческим лбом с высотой дерзновенья голубых глаз души, где сквозит отвращенье. Целый день он потел в послушанье, умен, хоть в привычках своих был ужасно дурен, избежать не сумел лицемерных настроев. В коридоре, в тени, плесневелых обоев, проходя показать, не стеснялся язык, закрывая глаза, в кулаках видел блик. Дверь под вечер была приоткрыта на крыше. Он хрипел, но на скат влезть старался повыше. Как залив, кровлю день затоплял. Наконец, побежденный жарой, отупелый тюнец запирался внутри свежей летней уборной, носом шмыгая. Он думал тихий, упорный, сад за домом дневным ароматом омыт, был простерт вдоль стены и сиянием залит, под луной в мергелях похоронен зимою, одурманивал глаз и манил полутьмою. Меж паршивых шпалер мог он слушать возню. Эка жалость, сошли бы ему за родню. Взором выцветших глаз, голым лбом только эти, прикрывающие желтизну пальцев дети.
кто, пропахнув дерьмом под тряпьем старичков, лепетали свое на манер дурачков. И когда смущена этой дружбой сыновней, мать страшилась всего, и нежней, и любовней были вместе они при сомненье любом, но она лгать могла на глазу голубом. Лет 7 он роман сочинял о пустыне, где свободы лучи не померкли до ныне, об иных берегах, о саванне, журнал иллюстрированный рассмотреть помогал итальянок, они до веселья охочи. 8 лет ягоза из семейки рабочей прибегала к нему, чтоб в индейцев играть. И когда по углам принималась скакать и, качаясь, бралась месть косой половицы, он нырял под нее и кусал в ягодицы. Все поскольку она шлялась без панталон, расшибалась, дразня, лезла вновь на рожон, и вкус кожи ему не внушал угрызений. В декабре не в ладу, с чередой воскресений напомажен один том библейский читал. Был зеленым обрез, стол на ножке стоял, сон его донимал на кровати под нишей. Бога он не любил, видя затемью рыжей мрачных в блузах мужчин с городской слободы, где законный закон, все толпе до балды, хоть стучит в барабан, надрываясь глашатой. Он мечтал о стране, мягким светом объятой, о раздольных лугах, пьющих воздух высот, где пушок золотой и любовь, и полет. И когда ворошил мрак угрюмые вещи, а на ставнях уже были заперты клещи, в комнатенке пустой под сырым потолком он читал свой роман от начала тишком, полный охристыми, тяжело небесами, полный плотских цветов и проток под лесами, где падение, обвал, жалость, бегство и шквал. А тем временем шум за окном утихал. Он лежал одинок на обрывках творенья. И сходились над ним паруса в окрыленье. 26 мая 1871. Бедняки в церкви. Разместясь по углам у дубовых скамеек, друг за другом теснясь в стенах церкви, свой взор в позолоту вонзив, где во все 20 шеек тянет праведное воспевание хор, запах свечек вкусив, будто это мекина, бедолаги смирны, как побитые псы. Молят Бога они, стража и господина, и от счастья смешны, и упрямы голосы. Лоск скамейкам придать могут длинные юбки, если 6 черных дней принуждал Бог говеть. Жены нянчат своих, запеленутых в шубки, ребятишек, чей рев не дает помереть. Груди грязны у них, пожирательниц супа, хоть молитва в глазах, но не молятся, нет, смотрят, как на показ раззадорилась группа в мятых шляпках чудих, почитай детских лет. А снаружи мороз, глад, супружник в запое, час еще здесь, потом, без прозванья беда, только хнычет окрест и гнусавит худое из-под грудков старух, злая эта нужда. Эпилептики здесь, дурачки из деревни, с перекрестка вчера кто направился в храм, и сующие нос в строки требников древних, здесь слепые, кого водит пес по дворам. И все эти глупцы, верой нищих слюнявы, пред Иисусом чередой бесконечных осан, он уснул высоко, пожелтев в блеске славы, и худой аглоед, и ленивый пузан далеки от него, будто запахи мяса, ткани с плесенью, в
фарс из поганых щедрот, и с молитвой цветет благолепна гримаса, твердой набожностью наконец предстает, где улыбками дам нев угрюмый расцвечен, те в оборках, в шелках большей частью пришли все свалить, о Иисус, на болезную печень, чтобы желти перстов окропиться могли. Скраденное сердце. На сердце грусть кормы слюнявой, на сердце бремя солдатни, супы струей разводят бравой, на сердце грусть кормы слюнявой, над всякой пустой забавой хохочут всей толпой они, на сердце грусть кормы слюнявой, на сердце бремя солдатни. И тифолической, пехотной забавой травят сердце мне, картиной предстают животной и тифолической, пехотной. О, вал абракадабры сродной, мчи сердце на своей волне, и тифолической, пехотной забавой травят сердце мне. Когда у них не станет жвачки, как сердцу скраденному быть? И кая пустят в ход подначки, когда у них не станет жвачки, в желудке вскроются болячки, и сердце снова будет ныть, когда у них не станет жвачки, как сердцу скраденному быть. Май 1871. Парижская оргия или Париж заселяется вновь. Он вот, о слабаки, выметайтесь с вокзала. Солнце огненное на бульварах постой ищет с варварами, чтобы место достало. Вот он западный столб, вот он город святой. Ну уже! В раз предрешен бег пожара попятный, вот по набережным, по бульварам, и вот по домам да в лазурь, что легка в час закатный, но зардится от бомб, вызвездив небосвод. Нежилые дворцы спрячьте в досках вихрастых, ваши взоры тогда охладит полутьма, вот и рыжий отряд плодожорок задастых. Эй, лукавые, вам не занять бы ума! В течке шайку собак, жрущую катаплазмы, вас зовет вопль домов золотых. Ешьте, на! Грабьте в играх ночных, пусть глубокие спазмы с улиц сходят сюда. Вам, пьянчушкам, нужна жалость, пейте, когда свет ярчайший сурово вас обшарит, обдав сумасшедшей волной, и зайдете слюной ли, без жеста, без слова, по стаканам, что даль занесли белизной. Не спадает каскад ягодиц королевы. Проглотите слюну, чтобы слушать рывки из утробы. В пылу это скачут с сугрева идиоты с хребцой, халуи, старики. О, сердца нечистот, желоба омерзений, не жалейте своих сил, зловонные рты. На столах есть вино от дурных онемений. Победители! Срам не вобрать в животы. Открывайте свой нюх, грандиозно рыгая, пропитайте канат крепким ядом ярма. На затылке детей крест из рук возлагая, вам поэт говорит: что ж, сходите с ума от того ли, что вы прельщены женским лоном, страх конвульсии вас удушает, с какой ваше скопище та передавит со стоном у себя на груди под ужасной рукой. Куклы и короли, сифилитики, гады, что гулёна Париж раздобудет у вас? Ваши души, тела, ваши тряпки и яды пусть прогонит долой мразь гниющую с глаз. И как только ревя вы пойдете над чадом, с мертвым чревом, трясясь о деньгах, вне себя, куртизанка красна, с большегрудым зарядом вам покажет кулак, воздух перерубя. И когда заплясав, ты топочешь ногами, о, Париж, что возьмешь за удары ножом? И когда, отлежась, посветлеешь зрачками, с рыжеватой весной миряясь куражом, о, болезненный и умирающий город, в голове и грудях, побледнев, отворишь миллиарды дверей, и грядущим оборот, может, прошлое с тьмой этой благословишь.
Намагничен опять люд страданием проклятым. Ты же в пьянстве всю жизнь утопил, и в крови, проступая сквозь тлен, вен червем синеватым, льдышки с пальцев твоих шарят чистой любви. И тебе не во вред черви в бледном запале, тщетно душат прогресс, будто Стрикс им велит, чтобы золотом звезд в плаче тихо стекали из-под век голубых слезы кариатит. И хотя все сложить не удастся по новой, это страшно, и нет даже язвы такой, как твой смрадный гнойник у природы здоровой, все же скажет поэт, блещешь ты красотой, освещенный грозой, высочайшую лирой, в жутких смутах тебя окружают войска, дело клеится, смерть что-то ропщет задирой, город избранный, крик испусти внутрь рожка, и поэт примет взрыт обесчещенных в случку, злобу каторжников, вопль проклятых в ночи, Купидона лучи зададут женам взбучку, строфы выпрыгнут, вот, вот бандиты, бичи. Все на круги своя возвращается. Вскоре в тех же оргиях вновь та же хриплая дурь, и огни с красных стен фонарями в дозоре вновь невзгоды суля опаляют лазурь. Май 1871. Руки Жан-Мари. У Жан-Мари довольно силы в руках, дубленных зноем дня. Они бледны, как из могилы, чем для Хуаны не родня. Из лужиц сладострастий юных впитали кремы ли они, а может, окунались в луны прудов тишайших искони. С очаровательных коленей испили варварство небес, табак ли скручивали жмений, алмазов ли сверяли вес. Цветок, что сник у ног Мадонны, не их ли золото мовит? То кровь смурная Беладонны в ладонях пламенея спит. Охотились ли на двукрылых, чьи тучи на заре жужжат, в сине медовников застылых, а может, сцеживали яд? О, зов какой из их фантазий был в потягушке обращен, мечта неслыханная Азии, Сиона, Кенгаверов сон. Не продавали апельсинки, не шкурили ступни богам, не выстирали ни простынки безглазым глупым грудничкам. Нет, это не сестренок руки и не работниц заводских, на лбах которых солнц пьянчуги пылают дегти бед людских. Им не досталось скверной доли, то руки с гибкостью хребта сильнее скакуна на воле и гибельнее хомута. Скользя, как в пекле по железу, трясясь ознобу в унисон, их плоть подхватит Марсельезу, но никогда не Элиэсон. И шеи вам сожмет, о шлюхи, и ручки белые сомнет, матроном знатным, без прорухи кармином плечи уберет. От блеска этих рук любовных овечка вертит головой, в фалангах пальцев их греховных рубин от солнца огневой. Их, как утробу, полирует бесчестие простых людей, и кисти гордо им целует бунтарь с бессонных площадей. Они, чудесные, бледнеют в любви, чей жар на солнце рыж, на митральезах бронзовеют сквозь весь бушующий Париж. Ах, иногда святые руки у ваших кулаков дрожат, с похмелья наши губы в муке и цепи звеньями скрипят. И не навы для вас потуги, когда, чтоб вовсе без следа, всю кровь, о, ангельские руки, вам отворяют иногда. Артюр Рембо. Сестры милосердия.
Молодой человек, 20 лет, загорелый, взор блестящ, голым мог бы красавец гулять, мог бы лоб окаймить медным обручем, зрелый под персидской луной гений обожествлять. Пылкий в смуглых своих первородных щедротах и в привязанностях, гордый, выпустив пыл, он подобен морям в бурных южных широтах с плачем летних ночей, что в алмазах застыл. Молодой человек перед мерзостью мира, в сердце дрожь у него, раздраженье кипит, под рубцами саднит и по-прежнему сыро, вот когда он сестру милосердие зрит. Но, о женщина, плоть для любви, жалость в сладость, ты сестрою ему никогда не была, никогда черный взгляд пышных грудей покатость, тень внизу живота, ею слыть не могла. Если нас, как слепцов, сводит сон перепутий, чтоб обняться с тобой, это разве вопрос? Нас развешаешь ты, о владелица грудей, к ним качаясь, прильнем мы со страстью в засос. Эти обмороки, онемение, бесстыдство, это скотство, что раз довелось пережить, возвращаешь сполна нам, о ночь, без ехидства, как ту кровь, что с луной каждый должно пролить. И когда лишь на миг женщина устрашится песни действия и зова жизни, любви, в травы муза сойдет, справедливость зардится и терзаниями загорится в крови. Ах, ему бы покой и немного сиянья, потеряв этих двух беспощадных сестер, стонет с нежностью он, а на уки прощанья, и со лба на цветы кровь сочится из пор. Но алхимия, как и святое ученье, гадки раненому тяжело гордецу. Одиночество есть у него ощущение, и, вверяя себя гробовому концу, ночи истины и бесконечной прогулки в царстве сна, он, красив, сколько бы ни смотреть, уповает душой, миновав закоулки, на тебя, о сестра милосердия, смерть. Июнь 1871. Гласные. Черный – А, белый – Е, красный – И, У – зеленый, синий – О. Расскажу, что сокрыто с рождения. А – косматый корсет, черный от напряжения. Мухи вьются вокруг и жужжат смрад ядреный, бухта сумрака. Е – купол белый селенья под копьем ледника, кесарь в блеске короны. И – кровавый плевок, пурпур, смех раздраженный на красивых губах и укор опьянения. У – вибрация, цикл и дрожанье морское, пастбищ мирная глушь, изыскание в покое, чтоб с алхимией связь в складки лба улеглась. О! Так трубы молчат над последней печатью,
тишь, миры сквозь нее мчат за ангельской ратью. О, омега твоих фиолетовых глаз! Звезды розовым плач свой сквозь уши продели, бесконечность крестцу белым ринулась в бег, море алым легло на соски из вермели, и истек черным из чресл твоих человек. Праведник. Он остался прямым на ногах, крепко сбитых. Луч плечо золотил, тяжело пахнул пот. Хочешь в небе ночном видеть аэролиты, слушать, встав, как гудит звезд молочный исход, и роятся жужжа астероидов свиты? После бдений ночных добрести б до жилья, о угодник, себе кров добыть, помолиться, втихомолку уткнув рот в сукно под края. И когда добродей твой к тебе обратится, скажешь: брат, уходи, изувеченный я. Он остался стоять. Солнце умерло. Дали растворились совсем в синеве муравы. Эй, раз трубы сапог развернешь, чтоб подали, о святой пилигрим! Руки хват булавы. Бар туманной страны и оливы печали. Ты кулак городов, ось семейных начал, сладко веруешь, о сердце, павшее в чаши, добродетель любви, что всегда излучал, справедливый, кого нет глупее и гаже, а я тот, кто страдал и в страданье восстал. И, упав на живот, плачу, бред простофилин, и смеюсь, поражен, будто все прощены, проклят я. Знаешь ты, я безумен, бессилен, все, что хочешь. Иди же, досматривай сны, не возьму ничего у торпидных извилин. Кто здесь праведник, ты? Ну, господствуй пока, ведь вся нежность твоя и несуетный разум навострили свой нюх, как киты вглубь мерка, что засужен тобой, и восплакали разом по ужасным тростям, молотящим бока. Это ты, негодяй, око бога, без споров ты меня заточил бы по шею в лохань под холодную пять, темя гнидных проборов, Иисус и Сократ, и святые, и пьянь, чтите проклятого в ночь кровавых раздоров. Я взывал, в тишине был к земле крик тесним, знала белая ночь о моей лихорадке. Я возвысил чело, и фантом стал незрим, губы замерли зло в иронической складке. Ветер с проклятым будь, разговаривай с ним. А пока в небесах молчаливым бродягой меж лазурных колонн и хвостатых комет, меж вселенских узлов замечательной тягой вековой часовой волочит звезды вслед за собою своей огнедышащей драгой. Ах, пускай бы ушел он, смущением взятый, за кадык, отрыгнув жвачку прежней тоски, сладкий, как на зубах нити сахарной ваты, как собака, какой тянут псы языки, да утробы ее свисшей, одутловатой. Пусть прогресс и любовь, вся его чепуха, китаёщину глаз этих я проклинаю, кто готов сладко петь и давать петуха, лишь бы деток вознесь глупой песенкой краю. Эко праведникам мы проймем потроха. Что говорят поэту о цветах? Господину Теодору де Бонвилю. Вот так всегда в твою лазурь, где море словно из топаза, по вечерам сгоняют дурь лилеи клизмами экстаза. В наш век саговниковых круп, когда растений труд серьезен,
лилейный гадостен раструб в твоей религиозной прозе. С лилеей и месье Кердрель, сонет с давнишним юбилеем, и с бархатником менестрель гвоздику получал к лилее. Лилей, лили, о мрак, в твоих стихах, как в том сонете, всегда у грешниц мягок шаг, всегда дрожат цветочки эти. Твою рубашку, дорогой, когда ты принимаешь ванны, бриз парусит большой дугой меж незабудок нежеланных. Еще всего одним кивком сирень почтишь, о, балансиры! Фиалки сахарным плевком лесных личинок черных, сирых. Поэты, разве мало вам роз пышно-красных, роз бессменных, на стеблях лавра там и сям, и тысячи октав надменных, когда Банвиль снег мастерит, а тот в крови с небес обронен, у незнакомца глаз подбит, раз к чтению сразу не был склонен. Пусть ваш пейзаж во всем хорош, фотографы лесов и пашин, но облик флоры странно схож с закупоркой графинов ваших. Всегда в растительной среде у нас нелепое вылазит, где в сумерках на животе спокойно проплывает бассет. Всегда рисунком жутким след, где лотос синий и подсолнух, эстампы роз, святой сюжет для юных душ, желаний полных. Ашока девичьи следы стряхает одой у калитки, и бабочки свои зады опрастывают в маргаритке. Старье, и зелень, и басон, что за сухарики растений, в цветах блистал былой салон, и не змея, а хрущ весенний, древесный этакий крепыш, в слезах Гранвилем выставлялся, и на одних помочах лишь калейдоскоп светил держался. Да, в ваших слюнях для девиц жеманных сеточки глюкозы, кому к обжаренных яиц, сирень, бобы, лилеи, розы. Охотник белый, без чулок, бегущий по лугам осота, не должен или же не мог знать о ботанике хоть что-то? Боюсь, тебе не хватит дней сверчков не путать с канторидой, со златом Рио синий Рейн, а то Норвегию с Флоридой. Но, дорогой, совсем не в том искусство ныне, чтоб позволить констрикторам с гекзаметром весь эвкалипт перемусолить. Ну что ж, вроде окажу не к месту в наших-то гаянах, не виснут даже сапожу в бреду тяжелом на лианах. Цветок, будь это розмарин, лилея, мертвая, живая, достоин ли хотя бы один свечей да экскрементов чая. И я сказал то, что хотел. Ты ж, сидя там, где из бамбука и кров, и стены, все б глазел на ставни запертые туго, с персидских тканей подчищал расцвет вас экстравагантных. Поэт, ты все б надменничал, смешон в резонах импозантных. Не о помпасовом мирке, восстаниях и негодяях, пиши о хлопке, табаке, об экзотичных урожаях. Воспой у Феба лоб белес, сочти, какой владеет рентой гаванец Педро Веласкес, став ни во что залив Соренто с его скоплением лебедей. Пусть строфы будут похвалою для груды мангровых корней, изрытых гидрой и волною. Катрен, сойдя в кромешный ад, предложит для людских пристрастий и сахар, белый рафинад, и леденец, и гумиласти. Услышим от тебя рассказ о пиках южных гор в сугробах, чья желчь, личиночный экстаз, лишайник в свете микроскопа. Да будь, охотник, без геройств морены на душистых склонах, пусть расцветет для наших войск природа в красных панталонах. Да будь в лесных краях цветы, подобие морды с горловиной, сочатся слюни с них златы по темной гриве бывалиной. Да будь в голубизне денниц лугов шальных с пушком младенца, купели огненных яиц, томящихся промеж эссенцы. Да будь кудрявый пух волчца десятерых ослов толкнула сучить его с углем в глазца.
добудь цветы со спинкой стула. Давай из сердца черных жил добудь цветы, красу окалин, чтоб в светлых завязях кружил, потуши было блеск миндалин. Подай, раз ты учен, пострел, вермели, где горит планида, сироп из лилий, что проел нам ложечки из альфинида. Расскажет о любви Пузан, о краже темных искуплений, но не Котмур и не Ренан не знали синих тирсов гений. И страть же, а не менее крем на ароматы истерии, воодушеви нас выше, чем чистосердечие Марии. Торговец, колонист, продлен твоею рифмой миг творенья, как белый каучук сплетен, как натрий в розовом горенье, из черных виршей чудный ты, с зеленой, белой, красной бровки взовьются странные цветы и электрические сопки. Вот так-то, это адский век, и телеграфных линий складки украсят в тон железных нег твои прекрасные лопатки. А ты рифмуй стих про болезнь, картофелин с полей окрестных, и чтобы сочинилась песнь, в которой от загадок тесно, и чтоб читалась от Трагье и до Парамарива это. Купи тома месье Фигье в картинках у месье Ашета. 14 июля 1871. Алкид Бава. Артюр Рембо. Первое причастие. В деревнях глупотак по церквенке налепят, где 15 ребят, потеснясь у колонн, могут слушать все тот же божественный лепет, чем гротескный чернец квасит нудный канон. Солнце будет, пронзив тонкий лиственный трепет, краски выцветшие обветшалых окон. Материнской землей станет камень вчерашний. Сколько не сосчитать груд земных голышей повстречаете вы в содроганиях пашни и вдоль охровых троп меж пшеничных межей, на узлах шелковиц, где розарий домашний взялся в рост, отчего синь горлянки свежей. Вязким клеем воды голубой с простоквашей губно сотнями лет приносили доход. Если набожность есть в именитости нашей, в Нотр-Дамы святых, что вошли в обиход, мухи, стойлом смердя и трактирной парашей, воском сыты жужжат, чтоб нагадить на свод. Дети вечно должны за простые заботы, за семейный очаг, отупляющий труд, и выходят они, забывая тесноты, где священник Христов был с пожатием люд. Кров тенистый ему для духовной работы, а детишкам на лоб темный солнечный жгут. Первый черный наряд, день прекраснейший тортов, там, где Наполеон и лихой барабан, где Иосифы и Марфы с видов обтертых в непомерной любви смотрят на поселян, и для знания еще карты две распростерты. Вот и все, чем щедры полы этих сутан. В радость девушкам храм, даже если заслышат, кем их парни зовут, говоря меж собой, после мессы юнцы выражениями брызжа по кофейням сидят гарнизонной гурьбой и горланят свое, песня жутко бесстыжа, и чистят богачей блузы в напуск слепой. В это время кюре у себя за оградой на рисунки глядит, а вечерняя мгла издалека полна смутной грубой надсадой сельских танцев. И он замечает с досадой, что она и его ноги в пляс привела. Это черный пират ночь на небо сошла. Все тихи, для кого в первый раз причащение, беден или богат, всем священник сулит то же, что маленькой незнакомке в смиренье с желтым лбом, и отец, как привратник, молчит.
В день великий какой назван вероученье, Бог скрапильниц своих этот лоб оснежит. Накануне она, чая недомоганье, что серьезнее, чем таинство, ритуал, поначалу дрожит лишь кровать в наказанье, дрожь внушает одно – это, детка, финал. Словно тайну любви от сестер скрав в комодец, руки к сердцу прижав, счесть желает она Иисусов, святых ангелков, Богородиц, и спокойно душа пьет всю чашу до дна. Адонай, небеса в переливах зеленых окунают в латынь окончание чело, и запятнанные чистой кровью спасенных в белый снег полотна опускают крыло ради девственностей будущих, настоящих, что простился ей грех, умоляет в бреду, но прощенья твои у царицы скорбящих ледяней, чем желе и кувшинки в пруду. Вскоре дева с небес станет девой из книги. Приступ набожности никого не спасет, воображенье скуют нищета и вериги жесточайшей тоски повседневных хлопот. Ужасая своей непристойностью дикой, целомудренную голубую мечту, будет грезить она благодатной туникой, той, которой Иисус прикрывал наготу. Хочет все, только ноет сердечко, на подушке следы всхлипов тяжких ночных, утром нежности вряд ли достанет местечко, вся в слюнях, тени тут же в проемах дверных. И не может уже, и не имется ей, штору, изгибаясь в крестце, убирает в чаду, чтобы воздух проник по открытому створу под простынку груди, да еще к животу. К пробуждению ночи за окном побелело, в забытье голубом шторы в свете луны, с воскресеньем ее простодушье приспело, кровь из носа течет. И видения красны. И в тревоге, почти что на грани припадка, жаждет в Боге любви вековечной вкусить, жаждет ночи, она сердце рвется в догадках, под присмотром небес то ли пасть, то ли взмыть. Ночи сторожевой, подле Девы Марии, кто не модствуя с ней, живость духа хранит, жаждет ночи она, чтоб могло в эйфории сердце вызволить все, чем без крика кровит. Светоч жертвы подъяв, малолетней супругой под звездою своей побрела по двору, где пугает белье за веревкой упругой и страшилища крыш черные на ветру. Ночь святую она скоротала в уборной, дымогарка в дыру потолка уходил, а дурной виноград веткой бронзово-черной по-соседски гораст со двора колотил. За окном слуховым, все в зорницах летучих, небо низко влачас золотило стекло, тени стен суетя слались в лужах вонючих, там, где черные сны мостовых растрясло. Кто поведать бы мог о нечистых истомах, обо всем, что пройдет, о, какой идиот, кто миры исказил, чья работа не промах, раз проказа в конце это тело сожрет. И потом, затянув все узлы истерии и от счастья взгрустнув, различает она у возлюбленного миллион солнц Марии после ночи любви за остатками сна. Ты знаешь, что тебя я умертвила, сердце, взяла твое и все, что есть у нас и вас. О, я больна, пускай за мной закроют дверцы, положат к мертвецам. В чехводах свет погас. Еще совсем юна я знала онеменья. Христос не зринулся и в горло горечь влил, ты целовал волос моих переплетенья, и я позволила, ах, полно, нету сил. Мужчины, вам бы знать, что те, кто любят дольше, по совести своей, на свой позор и страх, они унижены и всех страдают больше, и что порыв любви – ошибка их. И крах. И вот уже минул
день первого причастия. Не будет вновь мне твоих лобзаний вкус, душа моя и плоть все под твоею властью, полны лобзанием гнилым твоим, Иисус. Души в мерзости и в безутешной хворобе, течь проклятий твоих зрят со дна пропастей, и возлягут они в непоруганной злобе, избежав на одре бренных плотских страстей. О Христос, ты украл наши силы, стеная, и 2000 лет обрекаешь бледнеть, пригвожденный к земле стыд и боль головная, чтобы женскую скорбь мог распятый узреть. Июль 1871. Искательницы вшей. Лишь когда детский лоб уязвлен чем-то острым и на помощь зовет белый рой смутных грез, чадо в спальню идет к двум красавицам-сестрам, у кого на ногтях серебрится мороз. Сестры садят его подле окон открытых, суматоху в цветах сеет жуткий сквозняк, и росою блестят в волосах перевитых пальцы тонкие, чей каждый выверен шаг. Слух его отворен пенью робких дыханий, нежных, словно в цвету розы льющие мед, да еще иногда в жажде новых лобзаний, с влажных губ воротяс, придержащих черед. В этот миг слышит он, как трепещут ресницы в затяжной тишине, пробивает заряд между царских ногтей, и нельзя утаиться вошком сереньким, где смерть ведет свой догляд. Вот уже и вино лени медленно всходит, вздох гармоники чуть на себе ощутив, чадо чувствует, как поминутно находит, тут же кроясь от глаз, разреветься порыв. Пьяный корабль. Когда я выходил из потоков бесстрастных, бичевою тугой больше не был ведом, краснокожий отряд с криком мучил несчастных, к разноцветным столбам пригвоздив нагишом. Дело не было мне, что с моим экипажем, с лобком аглицким, да и с фламандским зерном, чуть затихла возня эта с людом бродяжим, и потоки меня понесли напролом. Колокоча берега воды мне возвращали, глуши, чем по зиме детская голова. Я взял курс, и меня старшеством провожали, трав убрав и отдав, чал полу острова. Буря отозвалась на мое пробужденье, легче пробки плясал я, летя по волнам, ненасытным в своем жертвенном приношенье, и десяток ночей глаз слепил фонарям. Воды яблок нежней, с детства чуть кисловатых, зеленея, пронзив мой еловый скелет и блевотину, и пятна вин синеватых, скинув дрек штурвал, изводили на нет. И с тех пор вдохновен поэтическим слогом, взятым морем у звезд, и омыт молоком, я впиваю лазурь, где в раздумии строгом упокойник иной раз течением влеком, где подкрашено вдруг синевою сиянье в ритмах медленных дня, сквозь горячки напасть, крепче алкоголя и щедрей дарованья, рыжей вытяжкою бродит горькая страсть.
Я узнал, как снопы молний гложут глубины, и пучины, и смерч, и стремнину. Вечер я настигнул зарю с пылкостью голубиной и проникнул, куда не осмелится взор. Я увидел лучи солнца с жутью мистичной, с фиолетовыми застываньями страх, как подобно игре тонкой в драме античной, на закрылках дрожа в волнах катится прах. Я мечтал целовать море медленно в очи и неслыханных сил ощущать круговерть, и о том, как слепит снег зеленые ночи, как поют в фосфорах, пробудясь син и желть. Я преследовал зыбь, будто скот в истерии, месяцами она налегала на риф и не знал, что к стопам светлым Девы Марии океаны прильнут, морду поворотив. Я разбил у Флорид ни на что не похожих глаз пантерих цветник на телах дикарей, а под радугою, напряженной, как вожжи, свое стадо пасли горизонты морей. Я увидел в смраду изображением трясины, как загнил в камышах целый левиафан посреди вод немых в штиль паденье лавины и разомкнутый вглубь без конца океан. Перламутровый вал, солнце над ледниками, под обломками дно, под углем неба чад, где сплетение змей, облаченных клопами, припогано смердя, на корягах висят. Я хотел показать детям рыб золоченье на волнах голубых этих певчих дорад, убаюкан в цветах пеной изнеможенья. Я ветрами порой окрылен и объят. Иногда, надоев полюсам и пространствам, море неже своим причитанием трал, мне с вантузов цветы возносило в убранство, и как женщина я на колени вставал. И почти островок, испещренный пометом птиц бельмастых, кому не втерпешь верещать, я скитался, когда по загаженным стропам пять из задом ползли вниз утопшие спать. Вот он я, тот корабль, изможденный простором, бит под космами бухт ураганом в пути, ни ганзейским судам в мачтах, ни монитором остов пьяный в дугу от воды не спасти. Волен, пылок, в туман облачен фиолетов, я, который пробил небо рдяную хмурь, как стену, где желе для добрейших поэтов под лишайником солнц млеет в соплях лазурь. Кто запятнанный мчал электрической бурей, за безумцем рвались вслед морские коньки, когда ультрамарин под дубиной июлей грел воронки небес, разломясь на куски. Я, который дрожал за полсотни льё, чуя бегемотов разгул и мальстрёмы на дне, неподвижность приду сквозь века голубую, и Европу мне жаль в парапетной броне. Звёздный архипелаг видел я и открытый небосвод островов иступленно лил свет. Птиц золотых миллион, ты ли спишь позабытый средь кромешной ночи, о грядущий расцвет? Да, я знал много слез. Удручающие зори и жестока луна, даже солнце горчит, исцеляли меня от любви, как от хвори, в разбитый мой киль. Что мне море сулит? Если что и сведет с европейской сторонкой, это в сумерках вдоль мостовой ручеек, где на корточке сел
полный грусти мальчонка, и кораблик пустил, хрупкий, как мотылек. Только я не могу, о волна омовенья, рыскать вновь на виду у понтонных мостов, не встречать в импела гордые без зазренья, не в кильватере плыть полных хлопком бортов.